зашли с Соней обшарить песок. Что сделали? Нашли грибок. Ну, грибок. А что грибок? Не будем его трогать. Мы слегка слезли с тропы. Надо возвращаться. А то Соня боится, ай, змей найти. А какие тут потоки воды ходят? Ну, там не ходит. Да? А если нас сейчас смоет? Ну, Блин, шли на водопад, и в итоге оказались где-то не там. Водопад в той стороне. Возвращаемся в цивилизацию. Ты чё, Соня? По-моему, лбом врезался где-то. Удивительное создание природы. Не облокачивайся на них. Ну а зачем она тут есть, чтобы... Зачем она тут есть? Не надо облокачиваться, что она здесь. София.